48 изданий, каждая страница которых наполнена историей российского государства, начиная от репринтного издания «Спутник партизана», которое воспроизводит перед читателем события партизанского сопротивления захватчикам в годы Великой Отечественной войны, до полного цикла издания «Жизни и правления Петра I». Эта коллекция, ту, которую вы сейчас видите, дар от главы нашей республики Юнусбека Маматгереевича Евкурова, переданный нашей библиотеке. Это не первый его дар. Для нас стало традицией уже, можно сказать, получать от руководителя республики такие фонды нашей библиотеки, такие уникальные издания. Все эти книги уникальны не только в плане истории, но также имеют и научную ценность. К примеру, объемный труд Александра Ткачева, подручик Севастопольский «Мистерия войны и мира», посвящен исследованию малоизученного севастопольского периода в жизни Льва Толстого и его влияния на творчество великого русского писателя. И посвящена она полностью Льву Николаевичу Толстому. Мы все знаем, что Толстой бывал не только на Кавказе, видел не только войну на Кавказе, но он также бывал и на Севастополе, описывал и битву, видел войну в Севастополе. Все эти издания – труды разных авторов, которые писали об Отечественной войне, выдающихся русских полководцах и других значимых событиях и личностях. Но помимо репринтных здесь также представлены литературно-художественные произведения, фотоальбомы, знакомящие с различными регионами России, и мемуары. Книжные издания здесь, переданные в коллекцию, они сами собой представляют такие замечательные, можно сказать, уникальные художественные книгоиздания, выполненные в таком великолепном полиграфическом исполнении, художественно оформленные, различные фотоальбомы. Такой подарок от главы региона главному книгохранилищу республики стал уже традицией в преддверии Нового года. Наш фонд пополняется, и наши читатели могут получить представление о жизни других народов, других республик, узнавать культуру, политику и так далее. Жизнь всей нашей страны представлена в этих изданиях. Библиотека – это в первую очередь ее фонды, и насколько они значительны, настолько и значима ее роль в просветительской деятельности общества. И то, что сегодня такие книги могут быть доступны для каждого жителя республики, бесценно. Жарадат Халухоева, Ахмед Горбаков, Новости 24.